Всем привет! Приехали на дачу. Вика. Тёма. Тёма. Привет, говори. Привет. Вика, привет. Всем привет. Будем собирать улиток. Дождик прошел. Сейчас мы их собираем. Ну что, ты нашел здесь? Вот сколько их. Это вообще. Там он под кустами. Просто сейчас будем этот вот хлам палить. Жалко. Чтобы подать. И сделать. Ну собирай, кидай вот это. А потом с них что-нибудь приготовим. Или может отпустим у себя там на огороде, чтоб все поели. Говорят, вкусно. Я пробовал, но не по такому рецепту. Просто обычно отварил и пожарил, что-то не получилось. Надо по-другому сделать. Да, Вика? Да. Тёма, ты идешь мне помогать? Надо веточки убрать эти. Это валяется. Спилили. Дерево такое. Много дров его получилось. Вон там они лежат. Сейчас будем убирать. Ну, убери ветку, тяни. Молодец. Хороший работник. Подпаливаем ведьму. Класс. Видно? Папа, ты обосрался. Ну. Ну, а сейчас может пойдет. Все, я хочу вот так. Ау. Нет, туда не лезь пока ты. Пускай разгорится потом. Я думаю, пойдем гореть, да? Ну, должна. Ну, вот такие огнищи такие. Так, огонь. Папа, ты быстрее. Потом быстрее. Ого. Ужас!
какой-то. Буду там помнить. Как там жарко. Пока мы палим костер, улитки хотят убежать. Как прикольно. Они слазят лесенкой. Вот это у них лесенка. Да. Ну как вам огончик? Круто. Как купала. Ну да. А что там? Вот где оно самое пекло. Ох ты! Какая жара! Фу! Офигеть! Кинь эту бутылочку. Ну что, сколько вы тут насобирали? О, нифига себе, вот это. Это побег называется, да? Да. Побег из Шоушенка. Офигеть. А вот их лесенка, вот их лесенка. Да, один на одном сидят. Один друг другу помогают, да? Прикольно. Ну, завтра попробуем их. Может, приготовить. Не знаю. Посмотрим. Вика будет есть? Да. А ты что? Крыля. Вот такое у нас животное есть. Как тебя зовут? А? Ты кто? Ты заяц? Заяц? Ай. Иди. Так, дружить хочет. Собралось вот 3 холодильника нерабочих. Не знаю, что с ними делать. Тут такая типа беседочки. Ну, не беседочки. Мини-кухня. Мангальчик, печка. Качельки.
Эконом-вариант. Дерево все равно стоит на одну палку. Садик такой. Туалет. Обычный. Пеноплекс, чтобы теплее было. Яблочки. В этом году уже есть, а то не было никогда. И грушки есть. Груши уже лет 7, ни разу не было груш. Короче, поспиливал ей ветки там некоторые. Забил гвоздя, как кто-то говорил. И вот, будут груши какие-то. Здесь малина. Там картошка. Вот такие абрикосики посадил. Тоже в этом году первый раз. Ну, как бы для первого раза и большой урожай, мне кажется. Ну, еще не урожай, но когда поспеют, тогда будет урожай. Алыча. Но в прошлом, когда садилась, была персик. Но выросла алыча. Обманули или сдичала, не знаю. Малинка. Помидорки. Огурочки. Перчик. Такая смородина. Еще не поспела. Здесь аж ветки гнутся. Черная смородина. А здесь дерево гибрид. Была дичка, но прилепил к ней разные яблоки. Вот один вид какой-то красненький. Ух ты, вот, наверное, белоналив с этого же дерева. Прижился все-таки хорошо. Но это вот, наверное, дички еще остались. Что-то какое-то не прижилось дерево. Ну, белоналив вообще классный такой. Я думал, ничего не получится. Тут получилось. И с этой ветки, наверное, дичка. Вот, не прожилось, наверное. А здесь какой-то другой вид уже. Вот где-то это и вот тут, вот оно. Прищепливал. И выросли такие яблочки. А здесь такие красненькие вот. Прищеп. Не видно. Вот он. А белоналив, где я тут прищепливал? Вот. Ну, здесь какие-то яблочки. Первый год тоже. Слива. Здесь какой-то абрикос тоже. Это уже с косточки выросло такое. За 2 года. Вот. Дубец. Не знаю, вишня, наверное. Здесь хорошая. Смородинка тоже такая. Какие ягодки классные. А это такая красавица. Это как я. Лиственница. Ей вообще тут хорошо. Тут болотистое место такое. Она за 2 года вот какая вымахла. Сажал. Такой рост где-то. А вот какая. И пышная стала вообще. Конечно, она тут не в тему, наверное. Вот сколько будет этой. Какие.
Черная, это на малину похоже. Ежевика, вот вспомнил. Дофига будет. Малина тоже. Банька моя. Конечно, ушатанная уже она от этого, от старости. О, надо шифер поравнять. Выехал. Ну, пока домик такой. Тоже залил фундамент кругом, чтоб никуда он не делся. Ну, типа, замкнул эти камни. Не знаю, сколько он постоит. Огурочки, огородик такой, лучок, беседочка моя. Зато тишина, никого нету. Вообще класс. Особенно когда тепло. Всякие звуки такие вечером. Тишина. Оп, камера. Елочки мои когда-то садил. Подстригаю немножко их. Ну вот так вот. Такая вот дачка. Пойдет. Боже, коровка когда-то была. Надо покрасить. Бошка. Когда-то что-то в ней делали. Огурцы, наверное, солили. Вот такая тоже столик. Типа беседочки. Клен мой. Садил его где-то 20 лет назад, может и больше. 2 листика только садил. Вот таких вот 2 листика. И какая выросла дерево. Ну, то есть дерево посадил, сына почти вырастил. Ну и дом построил. Квартиру. Как бы нормально. Вот такие дела. Вот, сейчас будем вечерять. Опять оладушки у нас. Не оладушки, а драники белорусские. Суши. Мама ест. Да. Квасик. Квасик. Компотик тут. Фух, натягались, да, Тём, с тобой? Да. Ну, так прошел наш день. Ну, не день, а вечер. Ой, будем отдыхать, покушаем и будем отдыхать. Завтра пойдем в грибочки. Ягодки покушаем. Ну, все будет завтра. Все, всем пока. Тёма. Пока-пока.